Спасибо вам большое. Надеюсь, на скорейшее ваше возвращение и будем вместе как-то продолжать работать. Спасибо. До свидания. Спасибо большое. Спасибо. Очень приятно. Молодец. Мать сидит, короче, сижу тут на качели. И сходили на ярмарку, покушать купили. Сливчиков достала эти штучки, заебали они меня, они, блядь, вылазят, я их зашивала. Ну, вот с одного лифчика. Все равно жену. Я сейчас сижу, ничего так. Может, можно и без железок носить, может их сразу доставать, когда покупаешь. Они меня раздражают, они давят мне в ребра. Жарища. Ежевику взяла, абрикосы Захар не ест. Ежевику тоже, небось, откажется. Взяла перец, буду фаршировать хочу сделать. Фаршированные перчики. Ну, летом всегда их делаю, вы знаете. Потому что перец доступный. Ой. Теперь я понимаю, почему говорят, не кашляй. Когда не хворай, типа, и тебе не кашлять. Это пипец, кашель, это ужас, это же пиздец. Особенно, если ты не можешь спать. Жуть. Мало того, что от своего храпа просыпаешься. Что ты туда-сюда лазишь? А? Ну и поэтому ты по лестнице гойдаешь? Что-то я не знаю, их выкинуть или что, вот эти штуки. Ну, я на ярмарке нет черешни. Черешня исчезла, черешня кончилась. Я не успела черешню поесть. Что за херня? Клубнику мы нормально поели, а черешню я вообще не наелась. Вот это я опростоволосилась, блядь. Так что и вам желаю не кашлять. А отвратительно, жуть. Лежа не могу дышать вообще нормально, на спине особенно свистит, засыпаешь, свист идет и все, жуть. Выдох меньше, чем вдох. Хер знает, может, конечно, всякое может быть и пневмония. И же бывает маленьких процентов. Да ужас. Задолбалась уже. Это я заболела, вот это меня пропажа кота убила. И до сих пор я не отошла, я должна была нареветься. А я не наплакалась еще. Ну, истерика, надо покричать сильно. А я, получается, плакала так, чуть-чуть. Тут в основном все в себе. Ой. Главное, чтобы здоровые дети были. Да, сыночек? Будь здоров, мой мальчик. Захар тоже болеет, сегодня встал, кашляет, охрипший. Это, то ли я его, наверное, заразила. Так, ну что у нас сегодня? Какой улов? Я, думала... Как он? Ну, не вишня, я уже сказала на улице, как она. Ну, сладкая вишня, как называется? Короче, думала, ее куплю, а ее нет. Абрикосы. 4 кукурузы, но они маленькие. Классные, молоденькие, но маленькие. 30 рублей одна штука. Ежевика Захару брала, но он может отказаться. Колбаса, фарш, вот перцы.
такие зеленые огурцы, помидоры, батон и сухарики. Ну, вроде как все. Да блин, ну что такое? Я хотела вам сказать, как фильм называется. Я на ингаляцию села. «Жила-была одна баба» называется. Начала смотреть, первая серия. А че он завис? Ну, поехали.